Поздравляю всех с новым 2022 годом. С Новым годом 2022. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Так, ну что, вот здесь будем встречать 2002 год. Вот они, елочки мои. Пойдем сейчас в чащу леса с лесной опушки. Я уже нашел место. Сейчас еще раз посмотрим. Вот лыжня моя ведет. Дальше в зимнюю сказку. Вот мои лыжи, рюкзачок с топориком. Какая красота! И вот они, мои красавицы. А вот такой шалашик. Вот березка, можно на ней будет посидеть потом. Вот здесь вот будет костер. Все. Принимаемся за дело. Рубить дрова, подготавливать место. Так, вот мой костер. Еще надо подрубить дровишек. Все-таки зимой в лесу холодно. Так, это мое кресло шикарное. Со спинкой вот такой. Какой навес, какой у меня потолок. Так, вот мой новогодний лес. Вот мои. Вот здесь я буду встречать Новый год. Так, надо выйти чуть на свет. Вот мои елочки, красавицы, все здесь собрались. Вот под этой елочкой буду. Весело, весело справим Новый год. Всем, кто меня знает, и всем, кто только меня узнает, привет из этого новогоднего леса. С Новым годом вас всех! С новым 2022 годом! Я желаю вам счастья, здоровья и благополучия, а также того, чего вы вряд ли себе когда-либо вообще желаете. Будьте добрыми, честными и справедливыми людьми. Я пью за вас, чтобы это все сбывалось. Жизнь уж хотя бы прожил не напрасно тот, кто понять одну истину смог. Есть лишь одно настоящее счастье. Это когда будет счастлив сам Бог. Новый год!